Дорогой президент Обамушка, обращается к тебе простая бабушка со степной Оренбургской области. Говорить с тобой буду по совести. Что ж вы, милые, не уйметесь? Вы же кровью чужой захлебнетесь. Детки наши не виноватые, что войну учинили богатые. Бесы в голову вам закрались, только русскими ты и подавишься. Ты, Обамушка, уж прости меня, но в Крыму живет и моя родня. Как бы тут ни гласили вы, Крым-то был всегда за Россию. Говоришь ты все демократия, но с тобою фашистское братья. Ты с бандерами осторожнее, я знакома с этими рожами. Как в деревню они заявлялись, убивать никого не стеснялись. Говорю, как родная бабушка, злости много в тебе, Обамушка. Помолился бы, да покаялся, ты бы так горемычно не маялся. И тебе обещаю, клянусь я, в храме Божьем помолюсь я, чтоб фашистскому сдохнуть отродью, помирился бы ты с Володею. Приезжай ко мне в гости, Обамушка, познакомлю тебя с нашим батюшкой. За Америку вместе помолимся, да святою водой умоемся. Я блинов тебе напеку, родной, не ходил бы ты на людей войной.